Счастье, счастье, счастье тебе посылаю. Лови. Как научиться себя? Да-да, любить. Ну, уважать. Как? Первое. Никогда себя не критикуй. Никогда, никогда, никогда себя не критикуй. Ни за что. Так сделала, не так сделала. Так получилось, не так получилось. Ни за что никогда себя не критикуй. Второе. Хвали себя. Поддерживай себя. Одобряй себя. Успокой себя. То есть поддержи. Всегда себя во всем поддержи. Обними, успокой. Одобряй. Третье. За все себя благодари. И хвали себя. За все себя благодари. Что работаешь, что утром встала с хорошим настроением, что зарядку делаешь, что готовишь, что убираешь, что отдыхаешь, что жизнью наслаждаешься, что учишься хорошей привычке себе, хороших привычек себе. За все себя благодари и хвали. Как все просто. Не критикуй себя. Поддерживай себя. И благодари себя. Вот и все. Это и есть любовь, уважение к самой себе. Все просто, все очень просто. Итак, повторяй за мной. Я никогда себя не критикую. Никогда. Ни за что. Я одобряю себя. Поддерживаю себя. Успокаиваю себя. Понимаю себя. Я себя благодарю. За все. Что смогла немножечко скинуть вес. Ну да, смогла немножечко даже и бросить курить. Но пока, может быть, еще и не совсем, но уже на этом пути. За все себя благодари и хвали. Все очень просто. В жизни все очень просто. Счастье. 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 Радость. Радость, радость. Чудо, чудо, чудо. И любовь. Счастье, счастье, счастье. Радость, радость, радость. Чудо, чудо, чудо. Ну посмотри, разве это не чудо? Посмотри. Разве это не любовь? Это все видеть. Этим всем наслаждаться. Счастье, счастье, счастье. Радость, радость, радость. Чудо, чудо, чудо. И любовь посылаю тебе.